Всем привет, дорогие друзья, с вами Тимофей. Сегодня будем проверять про кричащего, орущего Роша за то, что укололся. Сейчас только на жмых эффектов. Сейчас реагировать буду. Сейчас найду. Сейчас найду. Я буду реагировать. Реагировать, походу. Сейчас найду, пока грузится этот интернет. Сейчас. Так где? Это видео-то. Ничего. О, здесь вот получше. Есть. О, вот это вот. Вот это. Он заорал, потому что он испугался и угорался от ежика. Я смеюсь. Все. Все, выключаю. Потом выключаю.